Кафе в студії Аліна Шевченко. Я рада вітати всіх у нашому арт-кафе. 19 грудня ми святкували День святого Миколая Чудотворця. За народним повір'ям саме в цей день святий Миколай спускається на землю з небес і обходить весь світ, допомагаючи знедоленим і відновлюючи справедливість. Найбільше радості свято зазвичай приносить дітям, бо у цей день знаходять вони під подушками подарунки. Святий Миколай завітав і у Сєвєродонецьк до центру психосоціальної адаптації для переселенців, де подарував гарний настрій та солодощі малюкам, які приїхали сюди з окупованої території. Зустрічаючи святителя Миколая, дітки намагалися бути чимними та слухняними. А працівники центру робили все, щоб цей день запам'ятався малечі надовго. Свято було досить різнобарним. Діти разом з вихователями власноруч робили паперових янголів, грали у веселі ігри і, звичайно, слухали легенду, яку розповіла їм соціальний працівник центру Юлія Несвіцька про те, як колись священник на ім'я Миколай вирішив допомогти трьом бідним сестрам. Однажды ночью он рішив подбросить їм деньги. Он заліз в трубу каміна і в камін бросив мішочок золота. Так случилось, что под камином висели носки, сушились после стирки. И этот мешочек золота попал прям в один из носков. И когда на утро девушки проснулись, они увидели, что у них в носочке лежат, лежат деньги, которых хватит именно на приданное и на свадьбу. И с тех пор каждое утро жители этого города замечали, что появляются какие-то чудеса. Детям он давал игрушки и сладости. И так он стал чудотворец. Каждое утро было какое-то чудо. Кому он под порог ложил, некоторым деткам под подушку, на подоконнике, в носочке. Именно поэтому дети ждут подарков или под подушкой, или в рождественском носочке. Находили вы когда-нибудь подарки? Да! да. Да, Я всегда под подушкой. Очень часто это сладости. Сладости вам приносили? Да, он когда-то мандарины и целую коробку шоколада. Так вот, сделал Николай очень много чудес. Теперь же детки знают, что это за день, и каким деткам святы вручают игрушки и солодощи. Это день, когда дядя по имени Николай приносит детям подарки ночью. Этот дядя был святой, и поэтому праздник назвали Святой Николай. А всем детям он приносит подарки? Некоторым, кто плохо себя вел, лозинки. Ну. К нам в школу сегодня приходил Святой Николай, похож немножко на Деда Мороза. И там к нам приходили ангелочки, чертики, у них в руках были лозинки. То есть они искали детей послушных и непослушных, да? Да. Они говорили там, что пойдемте с нами, будете есть конфеты каждый день с утра до вечера. То есть, наверное, все старались быть послушными детками, да? да? Сюди до центру психосоціальної адаптації для переселенців семирічна Уляна, як і ще багато дітей, приходить не вперше і відвідує його не тільки на свята. Говорить, що тут їй затишно і дуже комфортно, і із задоволенням згадує про всі заходи, на яких вона вже побувала. Ну, ми на одному празніки робили змію дружби і цвіти, і ми там грали всякі конкурси. Мне нравились эти конкурсы, они были интересные. С удовольствием сюда идешь? Да, потому что я знаю, что весело. Поначалу мне, я стеснялась, но потом я поняла, что тут весело и стала заходить часто. Працює центр психосоціальної адаптації з серпня цього року. У ньому надається допомога і підтримка переселенцям з окупованих територій, які переїхали до Сєвродонецька. Він працює не тільки з дітьми. Центр безкоштовно надає такі послуги, як психологічний супровід, соціальна адаптація, юридична допомога дорослим. А також тут проводяться клубні заняття за інтересами для дітей і дорослих. Всі вони спрямовані на те, щоб відновити психоемоційний стан, розповідає координатор проєкту Центр. Центру психосоциальной адаптации для переселенцев Оксана Лесна. Центр психосоциальной адаптации для переселенцев – это проект общественной организации Ассоциация специалистов по преодолению последствий психотравмирующих событий. Это Кризисная служба Украины. Общественная организация Кризисная служба Украины работает по восстановлению психоэмоционального состояния людей, оказавшихся в сложных ситуациях в силу военных действий. В рамках этой работы в Северодонецке с 1 августа действует такой проект, как Центр психосоциальной адаптации для переселенцев. Мы работаем с переселенцами, которые проживают в городе Северодонецке, которые оказались в различных сложных ситуациях. Работаем в виде клуба в виде такой клубной работы групповой. Есть индивидуальные консультации психологов, индивидуальные консультации социальных работников, групповая работа с психологами, групповая работа социальных работников на восстановление связей людей, которые оказались вынужденными переселенцами, на восстановление психоэмоционального состояния, на введение людей в социум на лучшую адаптацию к работе, к тем ситуациям, в которых они оказываются в своей жизни. Взрослые однозначно приходят через детей сюда часто и озабочены тем, как организовать досуг своего ребенка. Если там были какие-то кружки там, где они раньше проживали, то здесь они немножко теряются и ищут, как организовать досуг ребенка, и в этом мы можем им помочь. Ну естественно мы не могли оставить без внимания такой детский праздник как день Святого николая с подарками с, с играми, со смехом, с радостью для детей и вот очень много откликнулось нас переселенцев на этот праздник и привели своих деток И у нас сейчас такой праздник организованный нашими специалистами в а пока детки развожаются я спелкуюсь с ихними батьками. Представьтесь, пожалуйста. Надежда. А вы откуда? Луганск. Скажите, а как давно вот ходите в этот центр? Ну, месяца три, наверное. А как узнали о нем? А я живу рядышком. Просто увидели, а да? Угу. Ну вот расскажите, как вас вообще приняли? Очень тепло, радушно. Приходила на мероприятие. Тоже очень интересно было. Пообщались часа два о возможностях своего бизнеса, так сказать. То есть, так как я мама, да, в декрете, меня интересует возможность дополнительного дохода и там рассказывали что и как как свои ресурсы можно развить и зарабатывать на этом у вас двое детей, да? Да. Вот и шесть лет. На детские мероприятия часто их сюда приводите? Нет, вот я сама ходила. Это первое детское нет. мероприятие. Ну вот ребенок с удовольствием шел. С удовольствием. <laughs> Нравится ему здесь? Я думаю да, потому что круг общения по возрасту подходит бегает. Все замечательно. Ну, с ребенком сюда не сильно, а сама. Ну, мне, допустим, здесь атмосфера нравится. Mm -hmm. По творчеству занятия. И так общалась индивидуально тоже. Очень психологи хорошие. Mm -hmm. Ну, вот на ваш взгляд, вообще, вот для переселенцев, вот нужны вот вообще такая вот поддержка? Абсолютно? Конечно у меня здесь очень мало именно тех людей, которые я знала там в Луганске, да, именно свой круг общения. А здесь От, пожалуйста, познайомилася, общаємося. Деякі ходять сюди вже кілька місяців. Хтось прийшов нещодавно. Є батьки, які тільки приводять сюди дітей, а є й такі, хто відвідує центр психосоціальної адаптації для переселенців цілими сім'ями, як родина цієї жінки. Людмила. Угу. Ви откуда? Стаганська. На тут столько другий раз. А узнали звичайно. Опять таки переселенці просто сказали, що сюди ходять діти, тут цікаво. Мама ходит к психологу, моя сюда занимается психолог с ней. Интересно, очень интересно. Не, не лишние, так скажем, как бы, знаете, как, вот если... Если они есть, то очень хорошо. Здесь все-таки идет знакомство. Ну, трудно было, потому что все-таки там все было, как бы уже все налажено. А в школе уже как-то за коллектив сложновато. А здесь, мне кажется, они могут немножко расслабиться, в плане вот... Хорошо. в школе как-то трудновато было. Не сильные проблемы. Как-то вот он плохо ходил в коллектив, даже не знаю почему. Вот трудно ему было, наверное, на с полгода, наверное, он как-то все вот. Ну ничего, ничего, это уже как бы прошло. Ну, вот как вы считаете, вообще такие вот мероприятия, как вот сегодня, вообще вот то, что они приходят, вот, вот своими руками что-то делают, что-то им рассказывают, они вообще помогают вот этой адаптации? Я думаю, что да, потому что это как бы непосредственно идет, да, вот цель человека, это дитя, да, расслабить или как сказать, это, мне кажется, очень, потому что здесь именно цель на них. Ну, в школе как бы этого нет, там общее дойдет, вот, учение, и все, никто на них отдельное внимание не обращает. Я думаю, что да. А тут как бы все-таки вот, да, вот, дополнительно какой-то круг общения, я говорю, как бы, все одинаковые в том плане, вот, поэтому, да, интересно. Сколько это будет продолжаться, не знаю, но сколько будем, будем ходить, конечно, интересно учить. Звутом до нашей разговоры приеднуется сын пани Людмилы. Как тебя зовут? Кирилл. Сколько тебе лет? Будет 10. Ты сюда часто приходишь? Да, я... это второй раз у меня. Ну, нравится тебе? Да, э, тут весело. Mm -hmm. Делаем подделки. Мне нравится особенно ангелы mm -hmm. а, а скажи, почему сегодня делали ангела? День святого... Николая. Это Ніколая ну, когда ніколай приносить сладості, подарунки. Звичайно, говорить Оксана Лісна, координатор проекту центру психосоціальної адаптації для переселенців. Більш за все діти бажають отримати подарунок. Але працівники центру роблять все, щоб і саме свято сподобалось дитині і було для неї корисним. Адже це не просто ігри чи творчі завдання. В кожну вправу вкладено елемент психотренінга для адаптації малюків і підлітків, які пережили військовий конфлікт, к соціуму. Втім, говорить пані Оксана, працівники центру навіть не очікували, що прийде стільки дітей. Сьогодні у нас, звісно, аншлаг. Вот на таких праздниках, когда, особенно когда посвящено какой-то дате, с удовольствием ведут люди детей и собирается много детей. Это проект, организованный благодаря помощи мальтийского ордена в Украине и при поддержке правительства Германии. Это шестимесячный проект, который существует конкретно для переселенцев в пяти городах. Это Киевская область, Борисполь, Ирпень. Это Донецкая область, Артемовск, Мариуполь и Луганская область, Северодонецк. В рамках проекта выделяются деньги на то, чтобы организовать такой праздник, а сама программа подготовлена нашими сотрудниками. У нас работают подготовленные специалисты, профессионалы, психологи и социальные работники, которые имеют опыт в организации праздников. Однозначно здесь в виде игры подключена адаптация детей к социуму, и адаптация к коллективу детскому прежде всего, для того, чтобы они почувствовали себя равными, для того, чтобы они почувствовали себя в коллективе. Такие мероприятия проводятся у нас регулярно и направлены на сплочение детей, на уменьшение агрессии, на выход агрессии через игру. Отже, мета проекту адаптувати тих, хто біжав від війни та лиха до нормального життя на нові території. Працівники центру психосоціальної адаптації для переселенців готові надати різноманітну допомогу цим людям. А вона ця допомога потрібна і маленьким, і дорослим, які у рівній мірі опинилися не готовими до таких жахливих кардинальних змін у своєму житті. І на думку Луганчанки Ірини Бондаренко, подібні центри це немов острівець затишку у їхньому житті. І вона тільки про те, що їхня родина дізналася про цей центр і про цей проект дуже пізно, адже вона тут перший раз вела как... внучку. Це найголовніше. Ну а в чітко ваше впечатление какие вот первої? Пообщалась только з Леною психологом. Ну, в принципі, если бы вона попалась немножко раніше, мені встретилась на моєму пути. Наверное, она бы мне помогла. Сейчас я уже справилась совсем как бы самостоятельно, но с удовольствием буду приходить сюда с ребенком. Знакомые знакомые через да? знакомых подсказали, что вот есть такая вот организация, и что для ребенка организовывается здесь праздник. Но оказывается, не только сегодняшний праздник, а здесь оказывается каждую неделю что-то происходит, какие-то мероприятия. Поэтому... Это интересно. Я думаю, что и внучки тоже будут очень интересно. А сколько ей лет? Шесть. Уже в школе, первый класс. Вспоминает Луганск Очень часто Сад, садик вспоминает, в ага, плачет. Родители и мы стараемся все, все делать, чтобы она не грустила. Тяжело. У ребенка видно, что он тяжело. Нам тяжело. И, и, и еще, тем, еще, больше. Просто как вы, я даже не знаю, как больше людям рассказать о том, что эти центры есть. Самому тяжело, тяжело справиться. А это поможет. Это была передача Арт-кафе. На сегодня это все. Дуже скоро встретимся снова. Art Cafe